Schön. Можно? Можно показать. А вот так М? вот так покажешь? Да. Ты массируешь мне те места, которые у тебя болят. А я тебе лопатки. Тебе лопатки закрыты, я их потом сделаю. Ой. Хрена что-то. Хрена.
Почти чуть-чуть. Вот хорошо, буду щелкать. Хорошо. Вот с края лопатки как-то держишь. Отваливаются цветочки. Давно не хрустел.